Всем привет! Сегодня мы приготовим 3 топ-рецепта с креветками, и сейчас мы обязательно поделимся с вами секретом их приготовления. Но для начала хотелось бы вам сказать огромное спасибо за то, что смотрите наш канал и оставляете комментарии. Кстати, в предыдущем видео правильный ответ 13 либо 14, если учитывать воду. Поэтому кто правильно ответил, тот супер молодец. И если вы досмотрите это видео до конца и оно вам понравится, то, конечно же, подписывайтесь, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии. Поехали! И начнем с самого простого рецепта. А самый интересный, привезенный из Китая другом Андрея, оставим на конец. Итак, готовим темпуру, то есть кляр для креветок. Наливаем 200 мл холодной газированной воды. Это даст хрустящую корочку. Если найдете специальную муку для темпуры, то кляр у вас получится еще более хрустящим. Но не стоит себя ограничивать. Можно просто в глубокой тарелке отмерить 100 грамм пшеничной муки и, отделив желток, добавить его в муку и все залить ледяной водой. А теперь главное не вымешивать до однородной консистенции. Комочки должны остаться. Темпуру обязательно отправляем в холодильник, так как нам предстоит еще почистить креветки. Необходимо удалить голову, панцирь и пищевод. Кстати, в Азии едят даже головы. Но мы с Андреем все еще не такие утонченные гурманы. А чтобы креветки не скрючились и не скукожились, делаем надрезы на 1/3 толщины. И еще можете их слегка приплюснуть. Тогда они получатся еще более ровными. А теперь быстренько готовим соус для темпуры. 4 столовые ложки воды, 1 столовую ложку сладковатого мирина, это популярное рисовое вино, и 1 столовую ложку соевого соуса. У нас еще есть рыбный бульон хандаши, потребуется 1 чайная ложка. А теперь все перемешиваем. Что же делать, чтобы креветки не пристали ко дну? Сначала раскаляем посуду на огне, а только потом наливаем растительное масло. Далее креветку обваливаем в пшеничной муке, лишнее стряхиваем, макаем в кляр и жарим при температуре 170 градусов до золотистой корочки. Выкладываем на бумагу и продолжаем по такому же принципу. А чтобы не было неприятной горечи у продуктов, периодически убираем из масла кусочки темпуры. Ну что, коллеги, расхитители холодильников, готовы к впечатлениям? Пробуем! Похожи на мини-пирожки с креветками, только хрустящие. А с пряно-сладким рыбным соусом прямо идеальное сочетание. Думаем, что этот соус также будет хорош и со вторым рецептом. Знаете, забирать посылки с Алиэкспресс – это как отдельный вид праздника, особенно если заказать несколько товаров. На днях присматривали новые аксессуары для новой кухни. Ремонт уже на финишной прямой. Думаю, еще заказать что-то. Ведь наши друзья из Elite Shops снова повысили кэшбэк в 3 раза. С 18 по 20 января на Алиэкспресс будет действовать горящий кэшбэк, увеличенный до 15%, то есть в 3 раза больше стандартного. Что это значит? Если со стандартным кэшбэком вы вернули бы, например, 100 рублей с покупки, теперь получите 300. Но важно знать, что повышенный кэшбэк будет доступен только по ссылке в описании.
описании. Кто еще не знает, как использовать горящий кэшбэк? Показываю. Нужно зарегистрироваться в Letyshops или скачать с приложением, активировать горящий кэшбэк и оформить покупку. Кэшбэк вернется на баланс, а вы сможете вывести средства на карту или мобильный счет. Эти же деньги можно потратить на новые покупки. Мы тоже в деле, уже собрали свою корзину. Здесь и стулья, и смеситель, и светодиодная лента. Поэтому заглядывайте в описание под этим видео, регистрируйтесь или скачивайте приложение Letyshops уже сейчас и экономьте свои деньги. Второй рецепт – это продолжение первого со значительной изюминкой и даже не одной. А именно, листья нори сгибаем аккуратно пополам, чтобы не поломать, и вырезаем полукруг. Уже догадались, что будем готовить? Пишите в комментариях. Смотрите, получились вот такие формы. Позже покажем, что с ними делать. А сейчас берем огурец и нарезаем его кружочками. Далее очищаем авокадо. И тоже нарезаем. Острый красный перец дробим колечками и очищаем от семян и перепонок. Теперь шинкуем зеленый лук. И в завершение берем свежий, сочный римский салат. Креветки в темпуре у нас уже есть. Макаем глянцевой стороной в кляр. И быстро жарим. Выкладываем на салфетку и складываем пополам. Основа для тако суши готова. Давно мы планировали их приготовить, еще с лета. Рис для суши мы сделали заранее по проверенному рецепту, поэтому ссылки на видео с приготовлением риса оставим для вас в описании. Положив рис вовнутрь нори, сверху помещаем зеленый салат, сочный огурец, маслянистое авокадо, обожаю его, острый красный перчик, зеленый лучок и креветка. Сдабриваем майонезом и кунжутом. Приятного аппетита, кто сейчас кушает, и мне, пока все креветки не убежали. Конечно, с классическим тако вообще не одно и то же, а вот с жареными роллами очень даже похоже. Огромный плюс их в том, что тако суши хрустящие и очень сочные за счет зелени. Рекомендуем приготовить. А теперь третий рецепт, который нам открыл друг Андрея. Между нами говоря, он прожил в Китае больше года. Итак, креветки по-китайски. И, конечно же, нам потребуется острый перец. Нарезаем его и кладем в большую миску. Репчатый лук делим пополам и дробим на кубики. Теперь нам нужен красный болгарский перец. Очищаем от семян и нарезаем кубиком. А чтобы ваши глаза еще больше получили удовольствие от красок, возьмем еще желтый перец. Далее берем черри и разрезаем пополам. Петрушку измельчаем полностью. Не только листья, но и стебли. И, естественно, используем имбирь. Берем 26 грамм. Очищаем его от кожуры и нарезаем на кубики. Немного запаристый рецепт, всего много. Надеюсь, что он того стоит и ничего мы не упустили. В отдельной тарелке соединяем 50 мл растительного масла,
40 грамм томатной пасты, 1 столовую ложку рисового уксуса и 2 зубчика чеснока. Чеснокодавки на студии Ванзай не нашли, поэтому используем его лайфхак. Придавив и посолив чеснок, растираем его ножом, измельчаем и в результате получаем то, что нужно. Ароматную чесночную кашицу. Перемешиваем и соединяем с другими ингредиентами. Сначала промытые креветки нанизываем на шпажки. Нам еще потребуется фольга. Для удобства с помощью стаканчика формируем мешочек и вставляем его в другой, более широкий стакан. Внутрь идет креветка, а затем пикантная начинка. Заворачиваем. И получается мешочек. Что он вам напоминает? Пишите в комментариях. Эту красоту будем готовить в барбекю в течение 20 минут. Жду не дождусь, какие же на вкус эти разрекламированные креветки. Аромат, конечно, впечатляет. Очищенную креветку макаем в соус. Только не ждите таких эмоций. Рецепт классный, правда, соли маловато. Точно, надо же было добавить еще 50 мл соевого соуса. А мы этот момент, к сожалению, пропустили. Итак, видео отсняли, 40 креветок съели с удовольствием, а теперь, коллеги по холодильнику, Переходите на этот плейлист, там еще много всего интересного. А на сегодня все. Приятного аппетита и до вкусных встреч. Всем пока!